5-й сектор, 2-я линия. Участочек. Чем хорош этот участок в первую очередь? Это большим наличием всевозможных плодовых деревьев, цветов и кустарников, что очень хорошо. И винограда. Вот, смотрим виноградик. Скоро даст плоды. Да, 6 соток, 15 на 40 участок. И располагается он в товариществе собственников недвижимости Парус Приморский Феодосия. Это в 90 километрах от переправы, 3 километрах от Приморского, 15 от Феодосии. Это вот пышно цветет у нас смородина. И пахнет притом. Что это за дерево, сказать не могу. Значит, бытовые сарайчики, емкость, инжир. У нас зацветает вот инжир. Это очень хороший, полезный, чрезвычайно витаминизированный продукт. Тоже смородинка, шиповник. Опять смородинка со шмелем, который собирает нектар и тем самым обеспечит урожай. Вишня. Смотрите, там у нас что? Там у нас персик. Очень много инжира, очень много винограда, кожовник. Вот там замечательный персик. Как красиво цветет. Ну как красиво цветет, а? Вот. Да, столбы стоят рядом, значит, проблем с подключением к электричеству не будет. Вот зацветает инжир. Кожовник уже практически отселся, похоже, да. Вот. Грядочки всевозможные. Очень много инжиру. Хочу такой участок себе. Вот, обратите внимание, некоторые еще с прошлого года остался. Замечательный участок. Черешня. Посмотрите, как она цветет. И еще один вид черешни. Яблоня. Затрудняюсь сказать, что это, но очевидно тоже яблоня. Рекомендую участок. Еще одно плодовое дерево. И еще одна черешня. Такие черешни ближе к морю не растут, так как солончаковая почва долго не дает им. Этим черешням уже прилично, соответственно, хороший урожай будет. Вот. Замечательный участок. Настоятельно рекомендую поразмыслить. Достаточно много винограда. Вот он идет по периметру, обрезан, кстати говоря, еще осенью, ухожен. И это очень хорошо. Еще виноград здесь. Вот такой участок. Смотрим, рассматриваем, изучаем возможность приобрести. Ну, эти строения, емкость как минимум можно использовать, остальное по своему усмотрению. Клубничка.
Клубничка уже цветет у нас.